Наш гість Микола Сонгоровський, директор військових програм Центру Разумкова. Пане Миколо, доброго ранку. доброго ранку. Рад вітати вас у нашій студії. От скажіть, нинішні події наштовхуються на думку. А чи правильно вчинила взагалі Україна, коли підписувала Будапештський меморандум? Що скажете? Ну, це... Это... так, І в то время, ну скажем так, і міжнародна обстановка була сложна тим, що, скажем, Возможен был, скажем, вариант Неконтролируемого распространения ядерного оружия так. Именно поэтому К Украине обратились, скажем так Или с просьбой, или с требованием В конце концов отказалось от требованием Украине просто выкрутили руки Для того, чтобы, скажем ну, Запад пошел даже на то, чтобы в одних руках сосредоточить ядерное оружие, то есть в руках России, и как-то избежать вот этого риска неконтролированного распространения. Почему? Потому что в Украине на то время э, системы экспортного контроля не было да. как такового. И вы знаете, в, в то время были очень большие, скажем так, э, аферы со стрелковым оружием, э, с ракетами и так далее, и так далее, так вот, чтобы, скажем, ядерное оружие не попало вот в эту категорию нелегального распространения как раз и были предприняты все шаги чтобы Украина сдала оружие кроме того у нас в общем-то не было и средств для того чтобы содержать именно стратегическое оружие ядерное и не было системы управления потому что система управления вся в Москве тут другой вопрос что может быть очередность Эта издача оружия должна быть другая. Сначала стратегическая, так. а потом тактическая. А может сначала более тактическая, все ядерное оружие без всяких условий, а потом только вернуться к стратегическому. Это, наверное, было неправильно. Так. Зрозуміло. А ну, ось продовжуючи тему, знаєте, щодо ядерної зброї, російські опозиціонери, Давид Семцов, взагалі вважає, що тепер для України немає жодних обмежень для ядерної програми. Але скажіть, взагалі ці варіанти можуть якось прораховуватися урядом? Розвитие ядерної програми в Україні? Ну, в принципе, да. То, то есть, нарушением э, Будапештского меморандума э, с Украины в общем-то, сняты все обязательства. По тому, чтобы, скажем, у, чтобы она не владела ядерным оружием. Э, другой вопрос, насколько, насколько технологически это возможно. То есть, если, например, сейчас э, Украина объявляет о том, что начинается ядерная программа, это, во-первых, необходимо, ну, скажем, э, ракетоноситель у нас могут создать очень быстро. Это не то, что там есть технологии, это есть производство. Так. А вот по ядерным боеголовкам тут сложнее. Почему? Потому что это не просто взять, например, отработанное ядерное топливо с реакторов, которые у нас есть. А его надо довести до уровня оружейного. То есть до 90% обогащения. А вот сколько загадка? Вот часу может заняться видно ядерного потенциала. То, что это складно и долго это заразумело. А вот по часу. Ну, вот Иран уже десятилетия разрабатывает. Тобто, це дуже сложні технології достатньо. Вочевидь, тепер слід буде буд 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 будувати якусь нову архітектуру світової безпеки, адже як, як ми бачимо, протидіяти агресії не в змозі ні ООН, ні навіть НАТО. Ну, на самом деле, международная система безопасности, она дала не то, что трещину, она показала, что та парадигма, которая была заложена, а эта парадигма еще, в принципе, холодной война, она и сейчас не срабатывает. То есть и правила другие, и ситуация совершенно другая. И на, скажем так, на волне глобализации произошли такие изменения, которые вообще ставят под сомнение возможность использования тех правил, которые заложены в эту систему. То есть, на самом деле, мир должен сесть за до стол переговоров, ну, мира, я имею в виду, что все ведущие да. силы, и вырабатывать новую парадигму, которую устраивало, ну, скажем так, ключевых игроков. Понятно. Скажите, а вот почему а НАТО или отдельные страны альянсу настолько не в питанні военной помощи? То есть сначала нам обещают сутильную поддержку, обещают помочь зброєю, а потом ну, заканчивается все тем, что обмеживается сухпайками и примерным удержанием Джорджа Буша за тысячу кілометрів взагалі від украинских берегов. Как вы гадаете? Ну, дело в том, что военную помощь нам никто не окажет. То есть здесь і не, нечего надеяться на это. То есть силовой, силовой поддержки у нас не будет. Возможность получения оружия, ну, наверное, да, но на каких-то, скажем, определенных этапах. Проблема в том, что, скажем, когда возникает вопрос помощи, да. то встает вопрос не только, кому помогать, а в чем помогать. То есть вот сама природа, она придумала несколько схем защиты. То есть можно быть незаметным, как бабочка или как хамелеон. Можно быть, ну, скажем так, неприятным для нападающего, как скунс, например. Можно, можно научиться быстро бегать от нападающего, как заяц. А можно быть опасным, как волчица, которая защищает своих детенышей. Так ну, сама Украина должна ответить, кто мы, в чем нам помогать. Разумеется, Обороняться скажите? или убегать. А есть, как вы гадаете, что не залишится Украина прикордонной зоной между Захидным Светом и Россией, и Россией и с всеми притаманными и негативными наслідками вот в таком установлении? Ну, это, это, как один из вариантов такой, это возможно. В силу того, насколько Запад осознает, в чем опасность вот данной ситуации. А он еще не осознал все? Я так думаю, что до конца нет. Я так думаю, что до конца нет. Почему? Потому что в Западном мире после холодной войны произошли две таких вещи, как коммерциализация и бюрократизация ценностей. То есть там люди думают. Ну, есть, конечно, здравомыслящие люди, которые, скажем, для которых те ценности, которые закладывались при создании Евросоюза и НАТО, еще остались, а для многих это уже они как бы они есть официально, а де факто они придерживаются совершенно других ценностей. Там бюрократические процедуры стоят на первом месте, там стоят на первом месте, скажем, выгоды транснациональных компаний или национальных компаний и так далее. Вот в этом сложность. И тем более, что вот та, скажем, тот каток информационной пропаганды, которая идет с Россией, он достигает и Запада, и западных умов тоже в том числе. А выходит, что Запад не может защищать даже свои цивилизационные ценности? Ну, получается так. Почему, вот, почему мы и начали с чего, что вот этот международный порядок, который построен на старых ценностях, так. он сейчас дает трещину. Их необходимо пересматривать не пересматривать отдельные ценности, а вот именно систему ценностных основ. Заново. Это, конечно. Россия уже готовить плацдарм для введения войск в область области Украины. Чи Путин довольнится все-таки аннексией Крыма? Нет, аннексия Крыма не, не, удовлетворится. Почему? И об этом как раз идет, и, в общем, то показывают все его действия. То есть, в принципе, для того, если бы он ограничился, например, ну, скажем так, Крымом, то его незачем было присоединять к России. То есть сейчас, когда Крым присоединен к России, он никакого влияния на украинское правительство, на принятие решений не оказывает. Вот если бы он был, скажем, самопровозглашенным каким-то образованием в составе Украины, так. вот тогда да, через него это был бы, ну скажем, мощный рычаг воздействия на украинскую политику. Как, например, Приднестровье на Молдову. А в составе России, ну это... Ну, Еще что-то прочекаться в сильных областях. Это область России и все, и больше ничего. Ну, вы же там. А вот э, то, что он присоединил, он говорит о том, что это сигнал и для восточных областей. То есть, э, скажем, поднять настроение в восточных областях, что вот и мы можем присоединиться к России. Именно поэтому там находятся войска, как символ того, что Россия нас не бросит. А вот если военная кампания начнется таки на материковой части, так, это будет связано однозначно с минувшими масштабными втратами среди российских вояков. Как это с общество? Я думаю, что это, ну, скажем так, начало Начало того, что политика Путина начнет наконец-то обретать какие-то реальные отзывы в мозгах россиян. Почему? Да. Потому что в России сейчас ну, масс, массовый психоз, просто массовый психоз. Это уже не вопрос даже политологии, а вопрос, вопрос психиатрии. Насколько люди ну, перестали воспринимать реальность. То есть остались там ну, буквально единицы, которые, от которых можно услышать здравомыслящие какие-то вещи о том, что делает Путин и как это отразится на судьбе России в будущем. И вот такое отразление, я думаю, оно начнется как раз тогда, когда пойдут гробы. Когда вы начали писать про то, что Путин втратил связок с реальностью, то вы говорили про то, что он просто очень хитрый политик, и на самом деле он все очень четко понимает. Тут очень сложно такой вот дать ответ. Это, я, говорю, я в том же интервью, по-моему, говорил, то, что это лучше обращаться к медикам Путина по этим вопросам, чтобы они ставили такие диагнозы. В принципе, скажем, я так думаю, что возможно не только то, что Путин оторвался от реальности, а возможно то, что Запад не воспринимает Путина всерьез. То есть воспринимает вот так, что он где-то ошибся, может быть, где-то оступился, где-то вот запутался и готов пойти назад. Он не готов пойти назад. Он пойдет до конца. И пойдет до конца до тех пор, пока ему будут давать идти до конца. То есть, если, ну, скажем так, провести такую, скажем, тенденцию, чего хочет Путин, то если он решит вопрос, например, с восточными областями, с юго-восточными областями, то на очереди Молдова, на очереди присоединение Приднестровья, следующего на очереди Прибалтика. Пане Макола, ну а до каких пир его будет терпеть захід? Что уже должен повин, повинен такого сделать, чтобы он действительно, чтобы уже выкликал у Заходу повне не непринятие? Не ну, в принципе, Запад Стараются что-то делать, но как-то очень нерешительно и как-то очень неоперативно. Сейчас нужно на самом деле, тут зависит понимать еще от чего, что никто не может понять вот того болевого порога так. для Запада и для России. То есть санкции, которые предпринимает Запад против России, они негативно отражаются и на Западе тоже. То есть это ограничивает, влияет каким-то негативным образом на те компании, которые имеют рынки в России. То есть это, готовы они это терпеть или не готовы? Готовы компенсировать компаниям, например, те убытки или нет, чтобы они поддерживали политику западных стран? И второй порог это в России. Насколько она чувствительна будет? Какие потери, скажем, экономические, моральные, не знаю, там, психологические, она готова терпеть, чтобы вот закончить своим курсом? То есть это, наверное, ситуация будет, она пошагово решаться, и в конце концов, когда вот эти пороги, скажем так, сойдутся, тогда возникнет вопрос о том, чтобы Россию наконец-то усадить за стол переговоров. Помокова, как вы считаете, а вот взагалі российская армия готова до воювати с Украиной, потому что это разокламована российского войска, словом, багатьма экспертами, навіть из самой России ставится под певный сумнів. Ну, военное дело, понимаете, это такая сложная вещь, что все неожиданности возникают в процессе операции, не в процессе планирования операции. То есть, когда ведется планирование, там все хорошо, там все нормально, по картам, стрелочки нарисованы, да. все, все вроде сходится. А когда начинается операция, вот там начинаются сложности. Там где-то не срабатывает управление, там где-то не срабатывает не очень высокий моральный дух. Там. Ну, куча, скажем, таких непредвиденных вещей, которые предвидеть очень сложно вообще-то. И вот, скажем так, однозначно, что вот как эта операция будет спланирована, она так не будет выглядеть. И тем более, что, ну, я думаю, большой просчет Кремля был в том, что на, то, на скажем, местную поддержку. То есть поддержку на вот, уровне украинского, украинского общества, которое, особенно в Восточных областях, которые, скажем так, готовы оказать ну, пришедшим освободителям в кавычках, встречать их с цветами. Разумею. То есть таких людей, в общем-то, не так уж и много. То есть в основном-то люди выступали не за объединение с Россией, а за, скажем так, слияние с русским миром. Павел Николаевич, это... я перепрошу, у нас сейчас завершено на этом складном вопросе. Мы пока еще поставим крап, но встретимся а с вами в следующий раз. Спасибо.